такой же сильный, как мальчики. Некоторые мальчики говорили, что я не смогу играть в баскетбол, потому что я девочка. Некоторые... Люди спрашивали меня, ты не боишься стать такой же здоровенной, как баскетболисты? Становясь подростками, девочки всегда теряли уверенность в себе. И поэтому бросали спор. Мы расскажем вам про Лей Лиззи Лейсли, или как ее называют, Джордан Юбкин. Ее многие осуждали, много травм и препятствий встречался у нее на пути. Но, но она хотела стать профессионалом своего дела. И осталась в этой трудной игре. Она, она первая из женщина, кто сделал слинпан. Она первая, кто положил мяч, был кольцом ее поведению и ее достижениями, мы хотим бы рассказать то, что девочки могут заниматься любым спортом. Вы этого достойны. Не смейте бросать это дело. Не, позва... Не позволяйте никому